Всем привет! Ты маме показываешь? Продолжаем ремонт. Да, продолжаем, никак закончить не можем. Продолжаем. Мы забросили ремонт, так как заболели сильно. До сих пор температурим. Вот. А так температуру собьем и решаем понемножку доклеивать обойки. А вот смотрите, как получилось. Вот. Ютуба-блогер. Ютуба-блогер. Хотя обои купили не самые, ну такие, можно сказать, как бы дешевые. По распродаже мы попробуем, брали. по распродаже. Клей хороший момент купили. Вот по ходу клей он и делает свое дело. Особенно, У всех носы заложены. Это особенно некоторые экономные. А вот смотрите, что стало с цветами после того душа контрастного. Листья пышные, блестящие. Все, наклеился. Перекур. И вот этот. От него капли. Перекурчик. Снег идет, да? На улице снег. Ну, такое погода. Погода мрачная. Серость такая сплошная. И холодно. Прям очень холодно. С окон тут дует со всех щелей. Вот здесь. Вот тут. Ужас. Мы тут с Машей сидим. Этот, Лего. Маша и вот тут еще вилка. Папа, кстати, у нас уже похудел на 4 килограмма. Сколько ты был, я забыла? 92. Был 92, а уже сколько? 88. Уже прогресс есть. Стал маленькими дозами кушать, ну, порциями кушать. Ну, конфетка, но когда-никогда, правда. Бывает, хочется так. Ну, берем сладкое. Ну, да. Ну да, прям вообще нет. Пол намочили, ждем, чтобы подклея высох. Он мокрый. Да, так ты шваброй махала. Глянь, какой мокрый пол. Машка, будешь как-то? Ну, куда столько, Толик? А наелась? Да, наела. Маш, ну, нельзя. до свидания. Маша, нельзя Всё, до больше. свидания. Все, я тебе не отстану. Ну, тебе сказали нет, значит нет, Маш, все, иди. А про эти я цветы совсем забыла. Надо их полить. Земля, он совсем Маша, ну тут столько под воды горшка. разлила. Не знаю, мама, смотри. Нет, Маш, конфеты нельзя. Не знаю. Даже сам папа делал. Ты лучше цветочки вот эти полей. Вон наша елка валяется. Скоро будем ее наряжать, наверное. Не знаю, может ближе к празднику, если настроение будет. Будет прилично. Немножко. Ну ладно, друзья, будем прощаться. До свидания всем. Да, Маша говорит до свидания всем. Всем пока.